Дилерский центр одного из самых стабильных автомобильных концернов в мире поражает своим внушительным размером. На площади более двух квадратных метров расположилась огромная ремонтно-сервисная зона и просторный шоу-рум, где представлен весь модельный ряд автомобилей Volkswagen. От самых популярных полу и гольф до роскошных, тигуан и таурек. Сервис дилерского центра оснащен широким спектром диагностического оборудования, что позволяет производить работы любой сложности. Сервисная зона около тысячи квадратных метров состоит из восьми постов для обслуживания автомобилей. Из них есть выделенный пост для обслуживания непосредственно коммерческого транспорта. С недавнего времени произошло подписание дилерского соглашения на продажу и обслуживание автомобилей Volkswagen коммерции. Volkswagen Center Брянск представляет полный спектр услуг по продаже автомобилей. Основные направления компании включают в себя гарантийное и постгарантийное обслуживание, установку дополнительного оборудования, оригинальных запасных частей и аксессуаров. Мы уверены, что клиенты дилерского центра Volkswagen Center Брянск останутся довольны обслуживанием при покупке автомобиля и в дальнейшем будут с удовольствием приезжать сюда на сервисы за последующими дополнительными покупками. На вопрос журналистов, на какой модели брянцы чаще всего останавливают свой выбор, директор центра ответил, не раздумывая. Самой популярной моделью по результатам первых месяцев пока остается поло и гольф. Екатерина Зодина, Сергей Ковач, События Брянск.